Bonjour, je m'appelle Sophie, j'ai 60 ans. Добрый день, меня зовут Софи, мне 60 лет. J'ai étudié beaucoup d'enseignements spirituels. Я прошла много учений духовного плана. Et il y a quelques années, j'ai découvert l'enseignement de Григорий Грабовой. И несколько лет тому назад открыла для себя учение Григория Грабового. Et ça a été une renaissance dans une période chaotique. И я почувствовала, что я возродилась к жизни, потому что находилась в таком хаотическом состоянии в тот момент. Mon approche était surtout basée sur la foi, en ses résultats, en ses technologies. Мой подход к этому учению базируется прежде всего на вере, на доверии, на тех результатах, которые позволяют иметь технологии. Et par contre, j'avoue que je ne comprenais pas grand-chose au texte. И я признаюсь честно, что я практически ничего не понимала в текстах. Et j'ai donc assisté à ce séminaire avec les 22 PRK interconnectés. И поэтому я присутствовала и работала на этом семинаре с 22 приборами взаимосвязанными. Donc à Belgrade avec Marina qui nous a mis progressivement en exercice avec ce travail. В Белграде, семинар проходил в Белграде, нам Марина постепенно нас обучала, как надо работать. Et c'était très émouvant parce que l'enseignement parlait des structures assurant la vie éternelle, des lois et aussi de la foi. Но это вызвало у меня особые чувства, эмоции, потому что на семинаре шла речь о фундаментальных структурах, которые гарантируют обеспечение вечной жизни и о вере. Et là, soudainement, l'enseignement est devenu, le texte est devenu vivant. И вдруг я почувствовала, что тексты Григория Грабового стали для меня живыми. J'ai eu une perception visuelle aussi des concepts, des explications. En fait, У меня были визуальные ощущения, объяснения концепций, которые в тексте встречаются. Et aussi une perception profonde dans le corps, comme si cette matière de l'éternité И очень глубокое ощущение внутри тела этой материи вечности. Se diffusait dans le corps. Я почувствовала, как она распределялась по всему телу. Et en même temps, j'étais très émue. И в то же самое время меня переполняли эмоции. Parce que je voyais l'interconnexion de tous les enseignements sacrés. Потому что я видела, что все священные учения взаимосвязаны друг с другом. Dans les différentes cultures. К разным культурам они относятся. Et l'enseignement moderne, scientifique et technologique de Григорий Грабовой. И учение современное, технологичное, научное, которое принес Григорий Грабовой. Donc j'invite tous les chercheurs spirituels. Я приглашаю всех, тех, кто изучает духовные практики, à venir découvrir cet enseignement. Открыть для себя это учение. Parce que dans les temps passés, très peu de gens avaient accès à une source aussi puissante nous emmenant vers l'immortalité. Потому что в прежние времена, не такие уж и далекие, очень мало было возможности открыть такого плана учения научное. Et qu'aujourd'hui, grâce à ces nouvelles technologies, qui sont les technologies positives de développement de la conscience. И сегодня вот эти технологии, которые являются положительными и влияют положительно на развитие нашего сознания. Des technologies basées sur la lumière de la conscience. Это технологии, которые базируются на свете сознания. On va accéder beaucoup plus rapidement. Помогают нам постичь как можно быстрее. À cette réalisation. Узнать об этих реализациях. Du corps spirituel. Духовного тела. Et de ce qui a été promis depuis
des siècles et des siècles et des siècles à l'humanité. И то, что было обещано много-много веков тому назад человечеству. Et en même temps, finalement, c'est assez simple. И в итоге я поняла, что это все просто. Il y a juste à travailler, à écouter, Нужно просто работать, слушать, à pratiquer применять на практике et à suivre le chemin и идти путем, que Grigory Grabovoy a ouvert. который открыл нам Григорий Грабовой. Donc une nouvelle voie, mais c'est toujours le même enseignement. Это новый путь, но учение по большому счету все то же. Pour que l'humanité retrouve ce qu'elle était à l'origine. В том плане, что это учение, как и другие, позволяют человечеству вернуться к своим истокам. C'est-à-dire faite à l'image du Créateur. Узнать о том, что мы созданы по образу Создателя, dans une vie divine, что мы были созданы в божественной жизни et pour l'éternité. и навечно.